Добрый день, подписчики мои. Ну вот, короче, решил здесь провести, ну что, небольшой посмотр, двигатель, видите. Ну и заодно вам показать, как он сейчас работает. Вот, если вы помните, там есть видео, где я первый раз показывал. Вот. Ну и заодно посмотреть, тут мне показалось, что-то у меня тут какой-то выхлоп идет непонятный откуда. Вот. Видите сейчас как работает. Вот и заодно вам хочу рассказать кое-что. Ну, сейчас, наверное, с той стороны. Еще надо будет кабину чуть подкрасить, наверное. Видите, вот после ремонта форсунок, как двигатель работает устойчиво, тихо, спокойно. Вот. Просто заглядывал под них. Вот хотел вам рассказать, думал, что у меня просто на бендиксе, на стартере и на маховике какой-то плохой зацеп. Вот. Но видите, уже сколько завожу, все заводится нормально по оборотам. Вот. Без всяких прокрут, ничего не прокручиваю. В предыдущем видео на этой неделе я снимал, просто хотел знать, откуда какой-то выхлоп у меня, что-то непонятно. Вроде смотрю, вроде все в порядке. Работает, видите, да, это двигатель не маковский, а Midri 420. Вот. То, что он рассказывал, какие движки на Magnum оставили. Ну, вроде как-то зацепляло. Сейчас даже вот приятно, ладно, сейчас попробую опустить кабину. Вот. Опущу кабину и сяду туда за руль, посмотрю. Вот тут устройство замка очень простое. Просто его поворачивается. Гидравлическое. Все очень нормально работает. Сейчас ищу кабину, проедусь еще. Все, смотрите, я видео дальше.